Здравствуйте! Сегодня мы снимаем видео про пылесос Hammer Flex PIL 20A. Распаковали пылесос. Смотрим комплектацию. Труба стальная, шланг, все остальное внутри. Шланг. Фильтр складчатый в комплекте. Так, мешок, тоже фильтр. Руководство по эксплуатации. Щетка. Чистить пол. Резиновая лента. Здесь ворс. Щетка. Так, это тоже фильтр. Вместо складчатого. Мягкий. Колесики. Маленькая щетка с ворсом. Я возьму. Переходник для разной толщины шлангов. Насадка с узким носиком. Четыре колеса. И бумажный фильтр-пакет. Это для чистой, для финишной уборки, наверное, дома. Сейчас для уборки этого помещения мы не будем применять этот пакет, потому что он забьется очень быстро. Потому что мы сейчас не дома, потому что я не дома. И Так, сейчас собираем будем собирать колеса. На стол маленький у нас все падает. Жаль. Колеса собираются, вставляются легко. Труба у нас на стол не решается. Вот эта цепочка, не знаю для чего. Это инструкция. Я хочу. Папа, а эта щетка не нужна? Пока нет. Так, ставим вот этот фильтр Вот на папа инструкцию. и Зачем цепочка? устанавливаем Вот инструкция. мотор. Вот инструкция. Почти собрали. Так. Это читаю инструкцию. На нее читаю. Включаем шланг. Так, ага. Это сюда на этот мешок. Цепи здесь. А где папа здесь нету цепи? Оп. О, вот у нас есть выключатель. Что там? Туговато. Здесь даже по цепи написано. Ничего по цепи не написано. Так, И даже на пылесосе нет. вот это места для хранения насадок.
чего? Потому что не знаю почему, зачем цепочка, потому что в инструкции не написано. Так, пылесос с подключением инструмента. Есть режим 1 и 2. Выключать. Розетка для подключения инструмента. Выключать С и функцией, включать. с функцией выдува воздуха можно шланг подсоединить к выходному отверстию и сдувать. Ну все. Наша задача убрать строительный мусор в данном помещении. Начнем работу. Так, пропала мощность, пылесос уже практически ничего не собирает, хотя мусора было немного. Посмотрим, что внутри. Так, фильтр. Ой, фу, опять. Фильтр забился полностью из-за этого мелкой пылью. Из-за этого ничего уже не собирало. Так, посмотрим, что на дне. Где-то небольшой слой пыли. Это примерно сантиметр толщиной. Вот. Поэтому слабовато, конечно, я бы сказал, для такого пылесоса. Хотелось бы ожидать от него большего. Ну, Ожидать бы большего, только без попробуем, этого. попробуем продолжить. Соединяем нашу трубу к пылесосу. Уборка закончена. Из плюсов хочется сказать: невысокая цена, есть розетка для подключения электроинструмента, длинный шланг. Не понравилось то, что быстро забивается фильтр. А в остальном модель неплохая. Я надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.